Зараз активно всі обговорюють можливу передачу повноважень Рамзаном Кадировим, його сину Адаму Кадирову, нібито враховуючи той факт, що Адаму Кадирову лише 16 років, спочатку йому має допомагати близький до Рамзана Кадирова Адам Делімханов. Як ви особисто розцінюєте такі чутки? Що стосується чеченських еліт, так називаємо, вони впевне... Вписываются стандартную стратегию империи. Там э, устанавливается потомственная, скажем, диктатура, наследственная диктатура. И передача власти от одного диктатора к его потомку вполне возможно заранее даже подготавливаться такой, может, сюжет, потому как, опять-таки, имеются... Небезосновательные предположения о том, что состояние здоровья у данного представителя российской администрации, конкретно у Кадырова, не оставляет желать лучшего. Поэтому, возможно, такие ходы будут предприняты ими для того, чтобы установленная диктатура не прерывалась. Как мы знаем, Российская империя является рассадником диктатуры по всему миру, не только внутри, но и в том же сирийском регионе, в Венесуэле. Все диктаторы получают поддержку от нее. Поэтому такой сюжет вполне реален.